плену оказался продавец пылесосов из Екатеринбурга. В заложники его взяла пожилая клиентка. Представитель компании «Кирби» пришел к екатеринбурженке, чтобы предложить новый пылесос. Однако продать ему ничего не удалось. Женщина силой забрала товар и отказалась отдавать. Оказалось, 3 года назад она уже покупала подобную технику, но она тут же сломалась. Горе-покупательница подала в суд и выиграла его, но компания-ответчик исчезла. Поэтому теперь, когда на пороге женщина увидела старых знакомых, думать долго она не стала и решила вернуть положенное законом. Естественно, продавец такого поворота событий не ожидал и вызвал полицию. Все доставлены в участок для выяснения обстоятельств.